Радуга ремонта приветствует вас. Друзья, класс плиточника всегда в деталях. То есть насколько сделаны внешние углы, внутренне аккуратно. Вот такие вот полочки, да, кажется, площадь небольшая, но вот чтобы сделать вот так вот все аккуратно, да, человек потратил не один день. Плиточник на данном объекте у нас молодец. Да, а вам нравится его работа? Не забывайте подписываться и ставить лайки. Всего доброго. До свидания.